В эфире телеканала МТВ новый выпуск программы «Дом дружбы». Сегодня мы расскажем, как огонь помогает молодым парам обрести долгожданное счастье и приблизиться к Богу. О традиции празднования армянского праздника Терендес прямо сейчас. Древний праздник Терендес – один из самых любимых и массовых. Его начинают праздновать 13 февраля и продолжают 14-го. Терендес в Армении начали отмечать еще давным-давно. Он символизировал проводы зимы и радостное ожидание весны. Праздник в Древней Армении был связан с поклонением богу огня. По легенде, Вааган, рожденный из божественного огня утреннего солнца, убил дракона, охраняющего источник воды, который в обмен на человеческие жертвы давал людям воду. С приходом воды земля зацвела. Так огонь помог победить зиму. После принятия христианства Терендес стали праздновать вместе со Сретением Господним. Когда младенца Христа привели в Иерусалимский храм, уже был вечер. И восточные двери храма были закрыты. Никогда они не были открыты, никогда не открывались эти двери. Потому что народ Израиля знал, что через эти врата должен зайти Спаситель израильского народа. И когда Мария и Иосиф подошли в храм, восточные двери открывались перед ними. И они вошли в храм. Был ночь и вечер, и был сильный звук. Люди вышли навстречу смотреть, кто это, почему вот восточные двери открывались в храма, и они лампадами, свечами вышли встречать Христа. Вот этот свет, лампада и свеча, символизирует свет Христа, свет нашей веры, христианской веры, который должен зажигаться в каждой в душе христианина. Армянская апостольская церковь ежегодно празднует Сретение Господня на 40-й день после Богоявления. По ветхозаветному закону женщине, родившей мальчика, в течение 40 дней было запрещено входить в Божий храм. По истечении этого времени она приходила в храм, чтобы принести благодарственную жертву Господу. По церковному уставу накануне праздника после завершения вечернего богослужения совершается обряд освящения 4 сторон света, а затем обряд благословения свечи. По древнейшей традиции, восходящей к дохристианской эпохе, от благословленной свечи разжигают костер, символизирующий спасительный свет Христа. Когда зажигаем костер, мы показываем, что христиане поклоняются не огню, как язычники в свое время поклонялись, и даже гадали вокруг огня. А христиане, наоборот, поклоняются Всевышнему Господу Бога. И они, прыгая через костер, показывают победу нашей веры над язычеством. То есть огонь под нашими ногами, а наверху Господь Бог. Это такой символический обряд. Костер является важным атрибутом дня. Через него прыгают и влюбленные пары. Считается, что если им удастся совершить прыжок, не разнимая рук, то их семья будет крепкой, а любовь вечной. По народному поверью обряд нужно совершить от 3 до 7 раз. Следом за молодыми парами через костер прыгают бездетные женщины в надежде, что пламя поможет им забеременеть. Для новобрачных в этот день мы читаем молитву и благословляем их. Сейчас хочу читать маленький отрывок от молитвы, которую мы сегодня читали для новобрачных. Տեր Աստված զորությունների եւ արարիչ բոլոր արածների, որ վերցրեցիր հող երկրից եւ ստեղծեցիր մարդուն քո պատկերի եւ նմանության համաձայն եւ դրեցի նրան դրախտի մեջ երանական եւ նրանց տղամարդ եւ կին ստեղծեցիր եւ օրհնեցիր ասելով աճեցեք, բազմացեք, լցրեք երկիրը եւ տիրեցեք դրան. После народ собирается вместе и продолжает веселье, танцует и водят хороводы, празднуют Терендес во всем мире. По традиции костры разжигают и на улицах, и во дворах домов, в городах и селах, через которые прыгают все желающие. Этот день все собираются, Терендес, это наши деды все время отмечали этот день. Вот мы тоже
чтобы наши дети, внуки не забыли про это. Поэтому вот мы пришли в этот день. Мы своих детей, внуков сюда приводим, чтобы они видели. Весело, конечно, очень весело. Танцы, веселье, это сами армяне вообще веселый народ. Տրենդեզը հին հայկական միջոցառում է, որ բոլոր հայ ամբողջ աշխարհով մեկ է, ամբողջ աշխարհով նշում են։ Трендес – армянский праздник, который отмечается по всему миру. Он означает, что Иисус пришел на землю, и все люди, взяв огонь в руки, пошли навстречу Иисусу. Ոչ միայն հայցը, ամբողջ ժողովուրդը ինչ ունեն կրակներով, ջահերով, մոմերով գնում են Հիսուսին ընթառաջ։ Дудук Хоровац Кочари. В Волгограде прошел фестиваль национальных культур «Армения. Колыбель цивилизации». Представители диаспоры встретили гостей, как и подобает армянскому народу, гостеприимно. Музыкальные и сценические номера представили талантливые дети и жители города-героя и всей Волгоградской области. Армения. Колыбель цивилизации. Ее история насчитывает более 4000 лет. Именно к горе Арарат, согласно библейским преданиям, причалил Ноев ковчег. Сиван – самое крупное озеро на Кавказе. Столица Армении старше Рима на 29 лет. Чарующие звуки дудука и зажигательный танец кочари – культура и традиции армянского народа, известные повсюду. Мы хотели показать частицу той древней Армении, культура которой общеизвестна во всем мире. И здесь, живя на российской волгоградской земле, мы бы хотели также, чтобы наши сограждане узнали, приняли нашу культуру. Музыка Арно Бабаджаняна, слова Андрея Вознесенского. Произведение «Пушинка белая» стало главной музыкальной композицией кинофильма «Невеста с севера». Именно это произведение ансамбль «Забава» выбрал как яркий символ народного единства. Мы все выросли на творчестве многих армянских деятелей искусства. И, конечно, не исключение Арно Бабаджанян. Обожаем его музыку, обожаем его песни, использование его музыки в фильмах. И наши народы очень дружны испокон веков. И, конечно, не могли пропустить такое мероприятие. Страдания и кровь, боль. Радость и единство народа армяне сохранили в культуре и традициях. Чистые голоса и протяжные мелодии захватывали зрителей с первых нот. Зал замирал в тишине, а во время танцев взрывался овациями. Армения богата своей историей, обычаями, культурой и национальной кухней. Что только не видел этот народ на протяжении всего своего существования. Геноцид в Османской империи в 1915 году, землетрясение в Спитаке в 1988. Но после этих и многих других испытаний армяне нашли в себе силы жить дальше, продолжать развиваться. Все благодаря силе народного единства. Гости фестиваля «Армения. Колыбель цивилизации» смогли познакомиться поближе с культурой этого народа. Ася Саркисян вместе со своими друзьями представила танец, посвященный празднику Вардевар. В этот день в Армении вся обливается водой.
и радуются. Это веселый очень праздник. Там я поливала друзей своих, маму, папу, сестру. С армянской культурой я знаком, мне очень нравится именно хореография, естественно, дудук, исполнение на этом инструменте музыкальное, которое есть, это просто завораживающий сам музыкальный материал, который есть. Но, естественно, Хачатурян – это известный композитор, и все его произведения, которые тоже связаны с ним, они вошли вообще в мировую классику, поэтому это, знает про это весь мир. Россия – общий дом для многих народов. Мы испокон веков были дружны. Армянский народ и россияне, представители других наций и народов, объединяет нас не только общая история, но и плечо, подставленное в тяжелые жизненные моменты. Я думаю, каждый принесет сюда самое ценное, что у него есть. У меня в душе любовь к Волгограду и любовь к Еревану, к Армении в целом, к России в целом. Я хочу, чтобы эти два народа дружили и на долгие года эту любовь и дружбу сохранили, которая исторически сложилась уже у нас. Карен Хачатурян, Анастас Микоян, Иван Баграмян, Амазас Бабаджанян, Шарль Азнавур, Уильям Сароян, Армен Джигарханян, Фрунзик Макарчан и многие другие. Армянский народ разбросан по всему миру, но где бы они ни были, душой и сердцем они всегда принадлежат Армении. С вами была программа «Дом дружбы» и я, ее ведущая Ани Унанян. До скорой встречи на телеканале МТВ.